бок с претензией, но повадками блядскими. В данном случае презрение — это норма отношения к людям. Если я будильник просплю, разбуди меня поцелуем в мошонку, а то выговор получу на планерке. Кеды с прошлого года не чищены, а я вот как бы дрищ и нищий. Мне нахуй не надо тут комплиментов напыщенных, потому что в ответку ты их не услышишь. А ты стелишься перед шалавами и смотришь вслед сладкой жизни. Александр тоже грустит, нас поглотила рутина. 7:23 запищит по духам мобила. Я заливаю ее вчерашним выдохнувшимся пивом. И больше никогда не выхожу из этой квартиры. Не вылажу из этой могилы, блять. Все, дома буду сидеть всю жизнь. Строчки, бля, как-то они... Где, кто, куда? А, я за вайпа, па-па-па-па. Замутил акцию, изнасиловал папа. Василий слева на батуте, у меня лакированные туфли. По ТНТ стреляет немцы с парашюта. А-а-а, где моя поника? Гидроусилитель моего ноутбука, выпил два редбула. Кадрил шлюху, официантка предложила дунуть. Прямо в туалете батл плюха, она меня разнюхала. О, бля, грамотная штука, всего полграмма въебал. У меня хуй на нее не встал, он просто болтался. Она сказала ему лошок. Квас освежает жару, пылка плюху заварю. Мы говорим по телефону рифмами из частушек. И не надо кушать китайскую лапшу и суши. От перца меня сушат, от водки гнет. Но чтобы полегчало, смотрю фотки ее. А ее колготки сейчас на мне. Приятный запах, но у меня горе. Однажды я встретил любовь в Приморье, где сучки смотрят из-под лобья. А одна из них показала мне болт. Эй, я щелкнул на фотик, шепнул шептуном. Играл Юра Шептунов на веранде без штанов. Она сказала ему лошок. Оп, это я, блёк, у меня от вас много секретов. Опять начал курить сигареты и мягкие фашисты. Чё вы ко мне клеитесь? Я не сюда пришел, вам, сука, фол. За плохое поведение с вас налог, за оскорбление свастики. Сижу в ресторане, облизал пальчики после краба. Хоп, тут игра, казино, игра. Трахую даму уж под утро, когда пришел ее муж. У нее пиздатая утка, я сделал ему пиздатую плюху. Что плох меня? Ты чё, сука, не слушаешь? С тебя тоже налог, а его жена бодрит меня между ног. Я не ощущаю ее лобок, она сказала ему лошок. В окости сижу пижон на балконе в кресле кожаном. Девушка передает мне пирожное, а потом берет моего леща. Я давно таких не встречал, пит качает, на голове челма. Чай, Ахмат, до свидания, мама. Говорит она, мне мои штаны. А-а-а, где финансы? Пауза. Какие нахуй бальные танцы? На грудь срут чайки. Здесь можно наебнуться случайно и оказаться в печали. Все подъезды, суки, засрали. Палец о палец не ударяли. Не знают, как губкой. Тяжело убирать гуком. Я в муку, лежа в ванной, говорю, эврика. Лукавлю пизду, на руку ловлю. Она сказала ему, лошок. Сижу на кухне, пью портвейн протухший. Проколол ухо, обнимаю внука. Явно она ела сегодня щуку. Беру ее за руку под столом. Я как Аполлон, у меня прокапанный гондон. Эй, латыш, лишняя смазка не помешает. Из дома вышел, пиздобол, венеролог, я голубь. Показываю писью в студии звукозаписи. Брёв МС Рекордс, тут всегда песни и перец. Одинокий чеченец танцует в центре Москвы. Сидим на измене, она сказала ему лошок. Камышом. Она сказала ему лошок. Камышом повеяло, пороховая фея села. Едет волосы как сено. Она была без тела, один топик белый. И гарсон, ей не нужны лекарства. Я бы не отказался от напаса. С такой лявры не нужен первый. А мне похуй, я еду на копье. Пью всем везде. Параллельно ковыряюсь у нее пизде. Газую на заднем дворе. Тут на лобовое стекло что-то капнуло. А с ее лобка потекло. Потом пока
оказалась в кустах, я увидел, у нее рыжая пизда, ну и хорошо, она сказала ему лошок. Ощущения после употребления спайса – обычное дело, говорят врачи. Курительные смеси – синтетический аналог марихуаны, влияющие в первую очередь на психику человека. Быстрая интоксикация и, самое главное, быстрое развитие зависимости. Состояние достаточно плачевное, приходится их в достаточно большом количестве переводить на диагностическую больницу. Я качал мысли, купил качан тыквы, кончаются буквы. Нет слов, словно моська, как бритая киска, как британская артистка. На свадебной церемонии выстрелы, в пол морды, за волосы таскают. Искать, короче, с Саной, в сандалях учитель алгебры. В платье с принтом зебры, Алочка, выпускной, как первый поп. После СП два года состоял в ОПГ, стоял на Майдане за гривны. Нервные срывы, еду в отпуск на Крым. Открыл пиво, закрыл холодильник сильно. Разбираю мобильник, достаю паяльник. Открываю канифоль, ебальник не подставляю, а то будет больно. Луги одевает полупокер. Путану заказал в номер. Лобстеры, дом перед ем, белуга. Костюм Бриони у друга. Пиздец пижон, походу здесь попахивает пиздежом. Ты, сука, пиздобой, ебан. Фиксировано более 30 случаев. Происходит снижение памяти и уже можем говорить даже о начале слабоумия. Как поясняют специалисты, употребление спайса приводит к разрыву с реальностью, появлению галлюцинаций. В странах СНГ уже было зафиксировано более 30 случаев, когда подростки сбрасывались... Одинокий вор заканчивает, заваривает чай, только жди, только встречай. Скачал недавно Иванушек старый, ну вы как там, ничего, парни? Медвежонок Барни, печенье, ауе, напарник на пол Эншарке. Нахожусь под солнцем в парке, повсюду праздник и пальма. Все решает татухи, анальные шарики, на плече эполеты. Поэты золотой эры, рождены бедными, но в школе пиздато учились. Сейчас уже мэры в пиджаках, дочки на мерцах, сыновья на поджериках. В 90-х проплыл с пейджером, купил эксклюзивные шторы, заебись. Внедрять в организм гадость касается каждого, пиздато получал пизды за спайс. Кукусики выросли на нас, колпачки снял. Борьбу со спайсом усложняет в первую очередь изобретательность поставщиков. Только за прошлый год было зарегистрировано 100 новых разновидностей этого вещества. Внесены в список запрещенных всего 7, причем в погоне за прибылью распространители пользуются уже совсем открытыми способами. И как только правоохранители запрещают одну форму, тут же появляется другая. Поэтому спайс свободно продается на улицах и в интернете под видом ароматических трав и курительных смесей. Весны пыльца на пестике, щупальца на стволе, нашлись темы, потерял барыгу из виду, ты идешь, теперь ныряешь в воду, а я питаюсь абстрактным хип-хопом, тут просто грудью покорми ребенка, не мутите воду, свое берут годы, не заметил, что с улиц пропали готы, мой лонг-слип пропал, пах потный, птах и слим, с ними басот отбили, нахожусь на студии, кажись, здесь не так все будет, есть аппетит к таким приборам, таджик пыщет. Проснувшись со стропоном в жопе рычания. Wow.
глаза протри. Раствором натрия на три, аммиак на мозг свой пустой. Вот так постой, давай по 100 грамм ебашим. За жизнь нашу, за новую лажу. Темные пятна я закрашу вряд ли. Ребята опрятные и приятные на вид. Ух ты, этот пит канадский с прослойкой славянской. Сделан искренне, искренне, искренне. Те, кто пьет виски, кто спит с вискими, кому по жопе розги. Ну а кому-то плотный паровоз и дым в ноздри. Мы гвозди ваши гости, незваные гости. Постепенно дела делаем смело. После смерти наши трупы очертят мелом порошок белый. Хорошо бы в тело наложить с подогрева. Нагреты самые древние вены. Вокруг нас стены коровы жуют сено. Мы семена сеем, кто-то рассеян, но кто-то ходит в бассейн. На смену Ленину в мавзолей придет семя. Постель стелят, постелено в системе. Как в системе, нам кажется, что мы свободны. Но это только мнение. Вас пристрелят и нас пристрелят. Ешь варенье. Наше поколение бьет поколение старшее. На шее петля стар уже. Отражение в луже. Вчера было лучше. Когда умру, закопайте меня глубже. Слезы, мы серьезно, но не звезды. Делать стоп уже поздно. Встать в позу и подать руку другу, брату. По кругу, как везде, я везде на игле вроде. А что там внутри вроде? Одевайся по моде, бей мудаку по морде. Люби людей, еби людей. Мой каждый день бросает в тени в дрожь. Меня не трожь, я в этом мире не брошенный. Я гость непрошенный, семя срошенности с розой. Мы семена, друг на друга похожие. Запомни наши имена, пока идет война. Рэп да хуйня, которая для меня красит каждую ночь. Тебе помочь могу ударить со всей мощью в клочья. Порвать воздух и почву. Но я не точен в этих науках. Очень много причин на тот свет отправиться. Но я хочу завести детей, состариться. Как-то в этой жизни отметиться. Хоть все и не нравится, светится, радуется, прыгает, движется. Через 5 минут уже не шевелится и не дышит. Я суть выше, андеграунд вышел. С плотными ритмами, жирными битами. Под травой, как под гитарой. На нарах в паре со старыми движениями и унижениями. Я стар уже, отражение в луже. Вчера было лучше, когда умру. Закопайте меня глубже. Я глубже. Это ужас. Будет проще. Как так можно? Мне похуй. Закопай меня глубже. Это ужас. Будет проще. Как так можно? Мне похуй. Закопай меня глубже. Сумки мокрые формы, е, пару перчаток и пару бинтов там, е, вот гусь, вот гусь, е, е, а, пошел втроем? Да, втроем, за дружбу, давай, нормально.
Пашок, скажи на чистоту, что там под крышкой андеграунда. Ты помнишь, как мы читали, я в насвае купаюсь. А он купил путану с губами, заманил, так сказать, в рулетку сыграем. Но мы об этом не знали, покакали и сваливаем. Мало ли якуты на Тойоте ожалят. Я Air Max и ем с чаем на ужин. Лезу вон из кожи в кожаную лодку. Мастер коника или кунг-фу. Отравили рыбу фугу. Мой рыбу сказали галимы. Я лизал пиздоварили. На меня молились бисером шили. На джинсовках мое имя. 80-е игры, юго-запад. На докатке из татарской деревни едет назад. Он нам везет пушистика. По-быренькому отпедрили веточку гидроса. Компромат на нас не щеванусь, у птичек. Курим фикус. Do you know English? За придоли корень своя долина. Если чё, я испеку твою долму. Эй, чернобровый, забей мне бон. Или принимай в свой рот кожаную пулю. В черную жопу собирай мед. Или выделение в трусах огород. Кидаю отделение. Сейчас я показываю свои растения. Романтический покер на раздаче Ельцин. Зэк цинкует кружкой в стенку. На губах от кефира пенка. Сиги стреляю, мне дают кент. Сосет хуй продавец конфет. Весь нос на марафете. Но я звоню Пете. Пускай он и педик. Но мы едем к нему. Курите трахаться, курите трахаться, курите трахаться. Здесь море спайса, янг трэпа на балконе. У него папа подполковник, отрахали его под поник. И школьники, но они выросли. Убили пидора с одного выстрела. Санджи у нас стрела, но таджик знакомый встревает и говорит, не надо, ребята. И мы такие идем обниматься с бурятами. Вы короли, бля, и да вы хуи, хуи ебаные. Мы ебали вашу маму вдвоем. Здесь дипломатии нули, но вибро, кольца налим замороженный, ножом зарезал японца возле гостиницы. Купи на сдачу гостинцы. Потом в больнице постился. Помнишь наш стиль, бро? Кустурица, Фриц, сними нам клип. В костюме кожаном подъехал таксист. Обоссали колеса, давай не скрипи. Взяли кредитку и купили твою жопу на рынке. Вчера дали на релиз, мол, афи издевались над пидором возле метро. Кармана на ухо шепчу, но это был шептон слов. Возможно, педики. Хорош мозги ебать, батя, предлагаю тебе отдать опель. Опер отдает мне честь, сидя в газете. Папаши рыночные гагули встретились по дуле. Пару партий в пул продул, не хватило фил. Я самый опасный. Переломанные ноги вели по дороге в кинотеатр Родина. И сбил его вроде бы... Прекрасный сон. Прекрасный сон. Как много в нем и радости, и счастья. Я, да, я. Подними текст, yes, место, yo. Это вам не гамбургер, вялый хер, опиумная прослойка из мудей, луговая тростинка, немного лука, мука и хуй моржа. Твои половые органы холодные, наш ребенок мертвый, но мне как-то похуй. Холодный космос, это хулакост. Бля, а у тебя как дела? Нормально, Вова. Амар закашлял, это на... Если б я был султан, я бы мел-то кармане. Если б я был султан, я б ебал драга. Школа. Мы не забыли школьные годы, параллелепипеды, формулы, химию. Мы не забыли.
аквапарке реально охуенно, реально охуенно. Ну реально, правда. Я пошел на работу, такая хуйня. Отослал резюме, позвонили, да. Куча пенисов упирается мне в лицо. Я не вижу, где яйца, но лежу мошонку. Его семь. Что в коробках? Наркотические средства? Да. Какие именно? В каком объеме? Я даже это не знаю. Какие именно, не знаю. Объем 60. 60 килограмм? Да. МС Кальмар не пиздобол и пиздос всем. Любимый, кричит жена из комнаты. Любимый, кричит лесбиянка на вечеринке, нажравшись дорогой текилой. Максим Синицын пафосный, хочу хорошо одеваться. Лекок шортики, ты вроде съеживаешься, когда на холоде сосешься с этой тёлкой. Ты дергаешься и как последний пидор съебываешь. Спалился и не хочешь геморрой между первой и второй. Мы тут покурили, а значит будет бомба. Коллекционер гавайского порно. Побрей меня, Юля, плотно. По паспорту Кудрявцева, значит, будет все плотно. Это было больно, когда втули тебе двое на Турции курорты. Девки открывают рты, срём туда на серьезке. Желательно тщательно проживать. Конечно, я пью темненький козел. Галстук 1,58, выдвигаемся на тусу. На этом теле есть все, но я не вижу трусы. 18,45, 54 секунды. Порох у нас на второе, на третье бомб с гидрой. Я принимаю бой. Становишься раком, татуировки на бедрах и бабочки поверх сраки. Мы тут не дураки, наебываю вас на куски. Моя музыка выебет любому мозги. Нас пытались кинуть на диски. Через неделю они охуели, шваркнули нас на кислые. Эта миссия невыполнима. Прессованная полынь, сыплю мимо. Ух, нихуя, спайсика нормально накурила. Где мои ножнички? Твои ножки на плечах расставлены правильно. Взаимодействие с родителями, как с полицией. Наш став измеряется унциями. В Майами поехал за бутсами. Восьмиклинка на гопнике. Просто в клинике работник. Я хочу выглядеть стройно. Как плотник берет в руки лобзик. Как шлюха берет в рот. Извини, но начал не с того. Захотелось попробовать. Попробовал раз, понравилось. Почему второй раз попробовать? Как бы доступно. Легко. А где покупал? Через интернет. 228, сдавать своих не бросим. Давайте работать на мусорок зимой и осенью. Жру мясо на кости, когда нет дичи. Взял пятнашку на киче, воспитываю двух сестричек. За ними слежу, подкидываю иногда на губу. Выведешь меня, оставлю в падике кучу. Я качаюсь в зале, каучуковые дали. Я хочу, чтобы все было четко. На танцполе тетка топчет под хаос. Позавтракали с ней в кофе-хаус. Точнее, взял ей бизнес-ланч. Кукушкин садится анусом на испачку. На говном член. Побочные эффекты после Лены. Кудрявцева Юли коллекционирует фотографии чужого тела. Я захотел написать эту тему не юзов первого. Кепку в клетку сняли фирмы Барбери. Это Барби был. Фаер зажег.
зажег дрон, вот он, смотри, опасен, можно остаться без глаза, лучше не суйся сюда, а то унесут в черном пакете тебя. Прошел день, я все забыл, едем в Киев, по пути пару дебилов кинули, оказались телками, вернее тетками, им за 40, ё-моё, она лежит через пенсионный у майора, лежа у моря, блев налил мне рома, забивает фотосессия на Канарах, просто в Москве мы слили какого-то ару с деньгами, сейчас отвисаем, рядом у телок отвисают сиськи, сейчас отвисаем, а каких-то тут растут усы, мне страшно выходить босым на пляж, иногда слышу крики, Паш, это плев раздвинул какой-то телке ляхи, в два смычка в номере, потом мы ее трахали, нанюхали кокосом, она сняла трусы, там пирсинг, и свет выключить попросила, 5 лет потом меня колбасило от кислой, колбасило его, колбасило, колбасило его, колбасило, колбасило его, колбасило. Vous voulez votre musique sans pub, la télécharger hors connexion ou l'écouter en arrière-plan? Adoptez YouTube Music Premium. Big L, rest in peace. Rest in peace. Fresh out the gate again, time to raise the stakes again, fat my plate again, y'all cats know we always play to win, GNG to the stars, son, haters took this shit too far, son, so that's all for you, I'm wiping out your whole team, ow, splatter your dreams with lyrics to shatter your schemes, the badder you seem, the more lies you tell, the more lies you sound, now by surprise you fell into my death trap, right into my clutches, stupid, you know the guard must bless every single mic he touches, I've suffered just so I can return harder, wanna be this starter, fuck around, make you a martyr, I'll make you famous, turn around and make you nameless, cause you never understood how vital to me this rap game is, save it and hold that, you catch a hot one, rhymes are chasing fake, get down soon as I spot one, clip, clip. Do you wanna mess with this?